Какой в человеческом организме самый большой орган? Напишите свой вариант ответа в комментарии. А правильный ответ на вопрос – кожа. И она же один из важнейших диагностических маркеров состояния здоровья. Изменения, которые нередко проявляются на нашей коже, становятся первыми признаками внутренних нарушений задолго до проявления выраженных симптомов. И врачам уже давно хорошо известно. Иногда достаточно только взглянуть на лицо человека, чтобы заподозрить сбой в работе внутренних органов и систем. Меня зовут Юлия Щербатова. Я кандидат медицинских наук, я дерматолог и главный врач клиники. Сегодня мы разберем 8 характерных внешних проявлений заболеваний организма, которые можно увидеть невооруженным взглядом на коже. Первый признак того, что с вашим организмом что-то не так, видит каждый второй взрослый человек. Это папилломы, как их только еще не называют, такие мелкие новообразования на коже, которые располагаются в области шеи, подмышечных впадин, по линии бюстгальтера у женщин, у мужчин в паховой области очень часто. Это папилломы, или как мы еще их называем, акрохордоны, это те разрастания соединительной ткани, которые появляются тогда, когда в вашем организме есть нарушение чувствительности ваших рецепторов к инсулину. Часто мы называем это инсулинорезистентностью. Почему так бывает? Дело в том, что инсулин – это гормон, который приводит к росту тканей. Это вообще его, вторая по важности функция. И когда нарушается чувствительность рецепторов ваших клеток к инсулину, избыток инсулина приводит к тому, что на коже начинают расти разные новообразования. Они не болят, они иногда даже самостоятельно могут куда-то исчезать. Именно поэтому не вызывают особой тревоги. Кажется, и что там, какая-то штучка, там цепочкой натерла. Но на самом деле это грозный признак того, что ваши клетки изменили свой метаболический путь. Уже нарушена утилизация глюкозы. Поэтому, если вы в тех областях, где ткани испытывают трение под мышками, в паху, на шее, видите мелкие новообразования, обязательно обратитесь к врачу. Скорее всего, если вы сейчас смотрите ролик и пальчиком нащупываете у себя где-то папилломы, большие или маленькие, скорее всего, вы прямо прифигели и подумали, чего она тут проблему делает из ничего. Но есть четкая закономерность между тем, как образуются мелкие новообразования на коже, которым вы не придаете никакого значения, и инсулинорезистентностью. Поэтому давайте договоримся, если они у вас есть, это требует чуть более внимательного взгляда на ваш обмен веществ. Как без сложных исследований предположить, что у вас есть резистентность или сниженная чувствительность к инсулину? Вот несколько признаков, и если вы обнаружили у себя хотя бы один из перечисленных пунктов, вам нужно проконсультироваться с эндокринологом и пройти более глубокое обследование. Жировой гепатоз, неалкогольная жировая дистрофия печени. Обычно по УЗИ врач описывает жировые включения в ткани печени. Часто в желчном пузыре холестериновый сладж – это хлопья холестерина. Синдром поликистозных яичников, подагра и повышение мочевой кислоты в крови. Объем талии более 80 см для женщин и 94 см для мужчин на уровне пупка. Повышение инсулина и глюкозы натощак в крови. Повышение уровня триглицеридов в крови более 1,7 ммоль на литр. На шее, локтях и сгибах межфаланговых суставов кожа темнее, папилломы на шее, под мышками, под грудью, астма, псориаз. Второй признак – это отеки на лице. Иногда отеки на лице могут быть локальными, под глазками, может отекать только нижнее веко или только язык, а иногда отеки бывают диффузными, когда все лицо становится отечным целиком. И вот тут действительно сложно бывает распознать. Итак, какие же бывают классические, такие самые большие причины для возникновения отеков на лице и на теле человека? Пока про лицо. Это сердечно-сосудистая патология. Тогда, когда у человека нарушается давление внутри сосудов, когда деятельности сердечной недостаточно становится для того, чтобы поддерживать хорошее, правильное давление в сосудах, особенно периферических. И один из главных признаков заболеваний сердечно-сосудистой системы – это отеки на лице. Вторая причина для возникновения отеков на лице – это белковый дефицит. Недаром во времена голода у людей возникали отеки. Казалось бы, парадоксально, да, люди раздувались такие, становились очень кругленькие. Слава богу, сейчас времен голода нет, но как только у человека есть белковый дефицит, например, вследствие каких-то редукционных диет, или заболевания желудочно-кишечного тракта, или нарушение всасывания веществ по другим причинам, падает онкотическое давление в крови, и то, что является плазмой крови, становится уже не плазмой, становится совершенно другой жидкостью, и эта жидкость пропотевает и выходит за пределы сосуда, формируя отеки. Еще одна большая причина, третья, для возникновения отеков на лице – это гипотиреоз. Если
гормонов щитовидной железы становится недостаточно для того, чтобы клетка работала правильно. Характерный такой отличительный признак гипотиреоза – это одутловатое, бледное, такое пастозное лицо, которое, на самом деле, опытный врач ни с чем не перепутает. Такие отеки однозначно практически говорят о заболеваниях щитовидной железы. Таким образом, казалось бы, какой-то отек на лице, ничего смертельного, ничего не болит, ничего там, казалось бы, из жизни не выбивает, на самом деле характеризует большие проблемы со здоровьем. И когда вы приходите к врачу, косметологу с отеком на лице, с папилломами, с чем-то таким, казалось бы, неважным, а косметолог направляет вас к другому врачу, не удивляйтесь и будьте благодарны, потому что на самом деле такой косметолог обязан направить вас к профильному специалисту, который разъяснит, что за патология с вашим организмом. Расскажу вам пример, маленькую историю. Как это бывает в жизни? Приходит человек, женщина, вполне конкретный пациент, приходит к одной из моих коллег для того, чтобы сделать конкретную процедуру, которую она уже изучила, уже себе назначила, уже молодец. И вот она пришла, доктор ей, собрав анамнез, отказалась проводить процедуру. Пациентка в нервах, в раздрае, говорит: я пожалуюсь руководству на вас, и записывается на прием ко мне. Приходит, мы с ней знакомимся и начинаем разговор с того, с чего должны начать. Пляшем от печки, собираем анамнез. И выясняется, что у пациентки те проблемы со здоровьем, которые она никак не связывала, свой анамнез довольно такой нарядный, с тем, что происходит на лице. Что на лице? Тонкая, дряблая кожа, которая при каждом удобном случае наливается водой, особенно после ночного сна. Она просыпается с вот такой помятой кожей после подушки. Кстати, отпечатки подушки после ночного сна – это всегда признак того, что у вас с вашим коллагеном уже все нехорошо, и ваши ткани накапливают больше воды. Сюрприз. Мы с ней разговариваем, и все еще не делаем никакую процедуру. И в конце концов она говорит: и вы тоже не будете делать мне никакую процедуру? А я говорю: нет, не буду. И вот тогда, прям вот с этого момента наш разговор начинает все-таки быть конструктивным, настоящим разговором. Тут она, видимо, уже что-то поняла за время разговора с моей коллегой, со мной, что что-то здесь не так. И тут мы начинаем честно говорить о том, что привело ее ткани вот в это состояние. У пациентки есть семейный анамнез, довольно интересный. Оказывается, ее бабушка, ее мама, ее тетя и даже ее дочка страдает гипотиреозом. И вот то, что у нее на лице есть, никак она не связывала свой гипотиреоз, свой диагноз, хотя она о нем знала, но считала его каким-то таким текущим, с тем, что происходит у нее на лице. Также выяснилось параллельно, что у нее обильные менструации, с которыми она мучается всю жизнь, которые привели к тому, что в ее организме, мне как врачу и так по лицу прямо понятно, что у человека анемия. Мы начинаем все-таки обсуждать ее анализы, обязательно поговорили о том, что она уже в жизни делала. В этот момент, все-таки сопоставив какие-то вещи, пациентка вдруг поняла, что мы идем к эндокринологу однозначно. И не потому, что я не хочу ей делать процедуру, а потому что эта процедура совершенно тут неуместна. Потому что косметолог ей нужен, как вишня на торте. Сейчас ей нужен эндокринолог. И вот здесь, когда пациентка поняла, о чем я ей говорил, согласилась, пошла, и теперь они радостно сотрудничают с эндокринологом. Если в этой истории вы узнали себя, если у вас вот так же происходило, возможно, приходите в клинику, будем разговаривать. Будем разговаривать по-честному, с привлечением других специалистов, кардиолога, эндокринолога, невролога, даже неожиданных специалистов, о которых вы ничего не думали. Почему мы так делаем? Да, потому что мы такие честные, противные люди, специалисты, которые не хотят тратить ваши деньги впустую, а хотят добиваться вместе с вами правильных результатов. Ссылка на запись находится в первом комментарии. Третий признак проблем в организме, который показывает нам наша кожа, это сосуды, разрастание сосудов, красные пятна, любые сосудистые проявления на коже лица, коже декольте и всех тех кожных покровов, которые находятся выше диафрагмы. Так уж устроен. Когда это бывает проблемой? Конечно, иногда легкий румянец – это вариант нормы, это такая генетическая особенность. У принца Уэльского есть такие красные щеки, у его брата есть такие красные щеки, и даже у короля Англии сейчас есть такие красные щеки. Это генетический такой признак, это нормально, и это лечить не надо. Но когда вы видите у себя расширенные сосуды на носу, на крыльях носа, на подбородке, на щечках, иногда сосуды разрастаются в неожиданных местах. Это в височной области, прям такие вздуваются, вены не очень красивые. А иногда прямо все целиком лицо становится
красного цвета, вспыхивает непонятно на что. А иногда бывает так, приведу пример, который очень такой, с одной стороны, грозный, а с другой очень живописный. Когда в организме развивается аутоиммунное повреждение какое-нибудь, давайте возьмем, например, системную красную волчанку. Так вот, она даже в учебниках классических описана как волчаночная бабочка. Очень красиво. Потому что бабочка располагается в центральной зоне лица, захватывает нос, спинку носа. Это такая бабочка, тело бабочки. И такие, как крылья бабочки, располагаются покраснения на щеках. Казалось бы, что-то такого, буду жить с этим. И не болит же оно, и не чешется же оно. Но именно такая волчаночная бабочка иногда приводит к тому, что пациент, рано обратившийся к доктору в этот момент, сохраняет себе жизнь в прямом смысле этого слова. Признак 4. Пигментация. Пигментация – это огромная проблема. Даже целые конференции проводятся по вопросам пигментации. Вот здесь есть рассказ про пигментацию, вы можете послушать. Я на самом деле очень люблю эту тему, потому что это профессионально очень такое триггерное событие, когда возникает пигментация на лице у человека. То есть традиционно мы привыкли связывать пигментацию, скорее всего, с воздействием ультрафиолета. Сгорела я на солнце, появились пигментные пятна. Часто люди так и рассказывают, мужчины часто рассказывают. Да, вот я однажды там без головного убора где-то отдыхал, потом приехал, и у меня впервые появились пятна по росту волос, на лбу, вот это все. Если бы было так все просто, мы бы сейчас с вами тут не сидели, ни о чем об этом не говорили. Потому что пигментация на самом деле очень яркий, очень четкий, очень такой точно подсказывающий признак, что в организме что-то не так. Но проявление в первую очередь на коже. Например, нарушение работы печени, нарушение утилизации желчных пигментов очень часто приводит к тому, что на коже начинают формироваться пигментные пятна. Та же самая история бывает, когда во время беременности. Впервые во время беременности у молодых женщин возникает пигментация на лице, и, казалось бы, беременность закончилась, должны пятна куда-то уйти, но они никуда не уходят, потому что та гормональная нагрузка, которая возникла в период беременности, не была адекватно проработана печенью. И никуда ничего не делось, а наоборот может даже усугубляться при воздействии ультрафиолета, при воздействии веществ, которые человек может принимать в качестве лечения или биологически активных добавок. Это грозный признак того, что печень не справляется с утилизацией метаболитов разных гормонов. Пигментация, которая появляется в результате дефицитарных состояний. Например, если мы возьмем даже старые учебники какие-нибудь по гематологии, мы увидим в описании анемии такой признак, как пигментные пятна. Казалось бы, тогда наука еще не была так хорошо развита, но уже доктора и уже, в общем-то, медицинское научное сообщество хорошо знало о том, что кожа, которая имеет дефицит железа, организм, который имеет дефицит железа, обязательно проявится вот такими нарядными пятнами на коже. Дефицит других микроэлементов, дефицит меди, дефицит цинка, дефицит марганца приведет к тому, что кожа будет иметь пигментацию. Почему мы говорим про кожу и про организм в этот момент? Потому что нет такой клетки в нашем организме, которая не нуждалась бы в этих веществах. Плохо ли работает костный мозг в условиях дефицита железа? Да. Плохо ли работают наши половые железы? Плохо ли они вырабатывают половые гормоны? Если нет достаточного количества цинка? Да. И так далее. То есть здесь спасибо коже, что она показывает нам пигментные пятна и сигнализирует о проблемах. Что еще можно обнаружить при взгляде беглом на лицо человека? Это выпадение бровей и поредение ресниц. Особенно удивительный признак, который говорит нам про нарушение работы щитовидной железы, это выпадение, полысение наружных участков бровей. Вот этих хвостиков бровей, они прям становятся коротенькие такие. А иногда выпадают полностью. Особенно у людей, которые темноволосые, вот у них это заметно очень радикально. Когда мы видим вот такое полысение бровей, особенно у мужчин, которые никогда в жизни ничего не выщипывали, например, или у женщин молодого возраста, тут нужно прямо серьезно насторожиться, потому что поредение волос и ресниц – это всегда признак, который говорит о нарушении работы щитовидной железы, от которой, соответственно, зависит работа всего другого остального организма. Мой любимый признак – это те волосы, которые появляются там, где их не ждали, и отсутствие волос там, где они должны быть. Вот этот признак нас никогда не путает и вас тоже не запутает, потому что вы теперь о нем знаете. Если вдруг у мужчины начинает
плохо расти борода, плохо расти усы, тем более, что они были уже, то есть это не новости никакие. Когда вдруг высыпаются волосы на передней грудной стенке, если они там были. Когда волосы у мужчин выпадают с предплечья и с голени, если вы женщина и слушаете, прям гоните своего мужчину срочно к эндокринологу, не пожалейте, потому что это дефицит тестостерона и дефицит гормонов щитовидной железы. А если у женщины начинают расти волосы в неожиданных местах, подбородок, например, или верхняя губа, или вдруг на животе появляется дорожка из волос, или вдруг у нее появляются даже вокруг сосков волосы, которых там никогда не было, это признак того, что гормональный баланс нарушился. Мы называем это гиперандрогенией, но это не всегда бывает только гиперандрогенией. Это бывает еще тогда, когда половых женских гормонов, как обыватели их называют, становится радикально мало. ЧП. Бежим срочно к эндокринологу. Если мы посмотрели на лицо человека и увидели ярко-красные губы с трещинами, заеды, яркий язык, иногда он становится прям малинового цвета, и высыпания бывают даже по периферии вокруг рта, это говорит чаще всего о дефиците каротиноидов, о дефиците жирорастворимых витаминов, о дефиците витаминов группы В, о воспалительных заболеваниях желудочно-кишечного тракта и еще примерно миллионе проблем. Поэтому, если вы один раз взглянете на лицо человека с заедами, вы его никогда не перепутаете. И если у вас есть такой признак, пожалуйста, не обманывайтесь и не думайте, что это просто обветрились губы или я их просто покусала и все пройдет. Нет, если такое возникает однократно, насторожитесь, а если это повторяющееся явление, то обязательно обратитесь к врачу. И еще один признак, который невозможно пропустить, это асимметрия лица. Если асимметрия вам даже незаметна, вы к ней привыкли, когда вы приходите на прием к врачу, и врач, например, я, смотрит на ваше лицо, он обязан обратить внимание на асимметрию. Что такое асимметрия? Это когда две половинки лица несимметричны. Например, одна бровь ниже другой, когда одно веко ниже другого, когда форма носогубной складки не соответствует другой стороне, когда при улыбке такой у нас один уголок рта не соответствует другому, он или вниз, или не улыбается так же, когда бывает целиком сглажена вся одна сторона лица, а другая более мимична. О чем это может говорить? Конечно, есть грозные признаки, надеюсь, вы их тоже знаете, но я прям заострю внимание. Это ишемические заболевания головного мозга, которые однозначно повествуют о том, что у нас какое-то нарушение мозгового кровообращения. Это параличи тех нервов, которые приводят в движение мимические мышцы. Еще это бывает при выраженном сколиозе. Тоже проблема. И бывает еще один признак, только вчера о нем читала. На самом деле неприятный, но это поражения злокачественные верхушки легкого, которые приводят к тому, что удивительным образом один глаз закрывается. Называется симптом Горнера. А разве не говорят, что лицо в целом несимметричное? Это прям несоответствие одной половинки другой. Ты вот просто не перепутаешь никогда в жизни. Это не вот когда там одна бровь одна, другая, чуть-чуточку по-другому. То есть мы все немножечко несимметричны. Это то, когда у тебя вот прям вот если вот как две руки, да, мы складываем, они примерно одинаковые. И вот лицо должно быть примерно одинаковое. Хотя все пальцы разные, ты в жизни ни одного одинакового не найдешь, они все разные. И тут то же самое. Если прям вот эти все вещи, если ты мысленно складываешь, и они не совпадают, это ЧП. А больше интересного и полезного про красоту и здоровье находится в моем телеграм-канале. И ссылка находится в первом комментарии к этому ролику.